У війні не жіноче обличчя. Між тим, у період Великої вітчизняної війни в армії служило 800 тисяч жінок, а просилося на фронт ще більше. Жінка поряд з чоловіком йшла на фронт і розбивала ворога. Це факти, за якими стоять окремі долі. Окремі історії життя. Сьогодні до нашої студії завітала жінка з великої букви. Сьогодні у нас у гостях справжній полковник, ветеран Великої вітчизняної війни, Віра Леонтіївна Нужна віра Леонтівна, ви знаєте, ви справжній подарунок для всіх нас у цей прекрасний світлий день. Я вітаю вас зі святом. Сьогодні 70-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників. Дякую, що ви сьогодні з нами. Вера Леонтьевна, вы знаете, на самом деле то, что вы к нам пришли, это уже много. Между тем, неоцененный багаж тех ваших воспоминаний, да, которые у вас есть. Вы можете вспомнить первые ваши впечатления о том, что вы узнали, что началась война? Где это было? Когда это было? Так, как раз. Были каникулы и это я как девушка активная, раньше же были ГТО, этого, да, этого да. курс медсестер, я старалась все взять. К себе, чтобы была у меня квалификация, чтобы я знала, как, например, раненые перевязать рану, как все это началась война, и он мне пригодилось. Вы видите, так просто совпало, да, что вы проходили курсы медсестер. Это 41-й год был, да? Да, 41 год. Э, эвакуировали скот, э, полили хлеба, заставляли нас. Я вступила в народное ополчение. Ковалев был, командовал. И заставляли полить хлеба. Урожай такой были, такие хлеба высокие были, что я выше у юг, земля и благородие. все горело. По станции помощна, мы шли, отступали, отступали на Запорожье, на верхний такмак, нижний такмак, шли бои. И первый случай, Немцы бросали, гонялись за каждым человеком, над головами летали, стреляли с пулеметов, бросали, выбрасывали танкетки немецкие. Сколько лет вам Вера Леонтьевна Мне 16 лет, лет было. 16 лет, девочка совсем. 16 лет я. И вот все это на моих глазах. Мир какими дорогами войны, на каких фронтах вы воевали? Шла до самого Ростова. В Ростове, как раз 9 февраля, немцы захватили, а я на русской стороне очутилась, и меня как, молодую послали учиться у Тбилиси на курсы младших командиров. Да вы что? Посмотрели, что я маленькая, хрупкая, тяжелую винтовку ворошиловский не могу удержать. Это в каком году было? 41 Первый, сорок второй Сразу готовили уже командный состав, В сорок втором да? году я окончила эти скоропостижные курсы сейчас училище, mm -hmm. а тогда были. Мне присвоили звание старшины. И вот подогнали э, паровоз, зацепили вагоны э, эти товарняки и нас выдали паёк на один день чтобы доехать до Красноводска. А в там уж на, на, подъедет пароход и нас отправят на Западный фронт, в Мос, Москву. Но пришлось так, что доехали мы с и Амударью, с Деппи. И э, солдаты съели уже паёк свой, а командир поезда отцепил паровоз и уехал. И вот ждали день-два, нету. Я встретила казаха, спросила, как можно поменять, вы любите чай. А у нас на паёк есть чай. Как можно поменять на продукты, чтобы солдаты Голодные подкрепились. Ебали. Он говорит, научил два слова. Я взяла два солдата с собой и девушка тоже со мною из Ростовской области была, Лидия Голованова, вы помните и пошли все, и... все, все. До помните. юрты, до юрты. Смотрим, э, они пекут лепешки, курай, трава да, да, да. по-нашему, ага. курай, да. и пекут лепешки. Я говорю, есть у меня чай. А, а вы дайте мне кубис. О, говорит, бар, э, йок, йок. И забегали. Баулы тянуть, Чай у меня забирает. Я еще остальные попросила, чтобы вернули, все собрали чай. Мы э, нанесли четыре баула кубыс Накормили всех. Э, так я... Э, приказала их старшина, э, выбрали меня главное по... И это, говорю так, каждый котелочек подходите, а дежурный вам будет наливать. Потому что кто знает, сколько в степи мы будем, а кубы скончатся, мы с голоду помрем. Правда. Сколько дней вы стояли там? И мы на шестой, день На шестой день еще остался кумыс у нас, паровоз. ту -у -у. Забрали. Прицепили к поезду, эти мои солдаты, которые окончили училище, докладывайте, раз начали, то доложите. Я говорю, товарищ полковник, старшина нужная, Сохранила солдат от голода. Ой. Он говорит, так, приедем в Москву, получите награду. Это была первая ваша награда? А? Это была первая, первая ваша награда? Первая награда. <coughs> Приехали мы. Остановились мы у Крас... уже. Поезд остановился. Высадили в Красноводске. Приехал пароход э, при приплыл и мы нас посадили в Баку у Баку нас посадили на поезд дали паёк и посадили в поезд к Москве прибыли мы в Москву на Кимры, такой называется собачий лагерь Кимры, запасной полк и отсюда нас направляли на фронт. Вера Леонтьевна, какая награда? У вас столько их много. Они такие, я сижу, просто рассматриваю. Какая награда самая значимая для вас? Самая значимая для меня, это что я спасла людей. Так. Солдат спасла. Вот это. Потом вторая же награда, такая красной звезды, что я тянула раненых, спасла раненых. Э -э что и те, которые я спасла, они остались живы. И э, на встрече Курская битва, где я участвовала в боях, Курская битва, где плавился металл, горела земля. Это ад, ад кроме Был настоящий ад. Город, Белгород был уничтожен. Одни дымоходы оставались. Люди все старались, все помогали фронту. Да. И вот после Курской битвы форсировали Днепр. Пошла я на курс Шевченковской. Все операции сложные были. И здесь медали за два получила. За хорошую связь. За хорошую связь. Тогда связь была линейная. Ложно Катушку было, тянули да? и столбики встали. Вера Леонтьевна, где встретили победу? Встретила я победу в госпитале. Ой. А, приехали ко мне с моей части. Это ранение было, да? да ранение было. Ранили меня в Венгрии, озеро Балатон. Голубый Дунай весь был в крови. Он не был голубым, а плыла солдатская кровь. Ой, страшно. И приходилось так. Ранят. Руку оторвало. Я руку ту возьму, и э, закупаю под дерево, замечаю. И вот однажды на встречу приехал с Ленинграда фотокорреспондент Сечкин. А я вспомнила, говорю, слушайте, Сечкин, а я вашу руку сохранила. А где? А говорю, на пяточку. Пошли. Пошли, а, а, дуба, а, это открыли, а я плаху наложила, <связывая> и открыли рука целая. <связывая> да вы что? <связывая> да, <связывая> столько лет он взял посылочный ящик, положил эту руку в ящик и отправил в Ленинград. О, ой. Уже он умер. И руку проставили Представляете, какие истории. Вот. Вера Леонтьевна, вы такая маленькая, хрупкая женщина. Вы прекрасно выглядите. Вот знаете, такой просто женский вопрос. Ну страшно же было. Страшно. Страшно. Говорят, не страшно, неправильно. Было так, летят пули. Дзык, дзык голову Пролетела. Думаешь, хотя бы и убила. Отдохнешь и жить. И так хочется жить, так хочется помочь. Я спрашиваю, что ты сделал для Украины? Например, Сегодня что это ты такой сложный вопрос. Сегодня для Украины. Например, хорошее. Я, например, за свою жизнь не, не жалею. Я сделала все, что могла. Я защитила кровью. Я защищала родину, мать. Я люблю Украину. Я люблю украинский народ. Доб... Добрый. Вера Леонтьевна, что сделать сегодня, чтобы сегодня был мир у нас? Чтобы мир был, надо объединиться. Надо объединиться. Бросить. Оружие и прийти к мирным условиям. Я думаю, нынешний президент это сделает быстро, потому что молодежь неопытная. Молодежь хорошая, умная молодежь. Но в войне она неопытная. Так что мир только нужно в и добрые договоренность. Вера пожалуйста, вот, вот камера, пожалуйста, пожелайте. Я пожелаю всем, всем здоровья и мирного, чтобы вы не видели той крови, что я видела на своих плечах, на своих руках, что я видела на своих солдатах. Я хочу мира. Будьте добры, властвовы, Живите долго и счастливо в мире и в дружбе. Пиролентьевна, я хочу, чтобы вы жили еще лет сто, чтобы вы такие нужные слова дарили не только своим близким, которым очень повезло, что вы у них есть, а всем нам. Я хочу пожелать вам долгих лет жизни, крепкого здоровья, и хочу, чтобы обязательно мы с вами встретились и на День Победы, и на День освобождения Украины через год. Спасибо. Эти цветы сегодня вам. Спасибо, Спасибо вам, дорогая. Спасибо.